начинается обрезка с нижней части дерева и проводится на скелетных ветвях. Значит, нужно нам убрать на скелетных ветвях вот жировые побеги. Мы убираем жировые побеги, потому что они не плодоносят. Потом нужно убрать трехлетние побеги для того, чтобы дать возможность расти однолетним и двухлетним побегам. После обрезки скелетных ветвей приступаем к обрезке уже центрального проводника. На центральном проводнике тоже есть 1-, 2- и 3-летние ветки. Убираем вот трехлетние ветки, которые уже дали урожай, и со временем уже у них урожай будет уменьшаться. Здесь вот на этом примере можно вот эту ветку убрать, вертикальную, боковую уберем, и которая сильно вниз свисает, тоже уберем, потому что под весом урожая оно будет, попадет в крону дерева, не будет освещаться солнцем. Также, вот если у нас расположение ветка над веткой, нужно тоже это ветки убирать, для того, чтобы освещалось плоды потом солнцем. Вот, например, если на ветке 3 побега, надо оставить 1. Можно получить большее развитие этой ветки. Здесь, получается, была повреждена скелетная ветка и отрезана. Теперь вот вырос побег молодой. Теперь будем из него формировать скелетную ветку. Также убираем побеги на соках, под соками. И надо добиться, чтобы ветка была прямая. То есть вот ветки, которые идут в бок, мы вырезаем. И прирезаем внизу. Здесь в верхней части центрального проводника проводится то же самое, что и в нижней части обрезки. Убираем все плодоносящие побеги и трехлетние. Здесь вот, например, один побег идет вертикальный, мы убираем, оставляем более горизонтальный. Так. Чтобы макушка сильно вверх не росла, нужно ее перевести на веточку, которая растет вертикально, то есть вот так. И убираем все вертикальные ветки. Основная ошибка идет в перегрузе дерева урожаем. Это основная ошибка идет при обрезке. Когда дерево жалеют ветки, оставляют, этого делать не нужно. Не нужно жалеть дерево, надо по максимуму его обрезать,